У Черкасах навпроти центрального ринку ремонтують зупинку громадського транспорту, на яку протягом багатьох років були нарікання з боку черкащан. Наразі у департаменті архітектури та містобудування стверджують, що усі роботи будуть завершені протягом доби. Тож черкасці знову зможуть безперешкодно користуватися громадським транспортом. Тут буде укладені слой асфальту, який повністю комфортне посадку-висадку пасажирів. Данные работы, все вы знаете, уже несколько лет не исполнялись в связи с тем, что при проведении работ основных по капитальному ремонту улицы Смелянской, скажем так, эти работы не были включены в первоначальный проект, поэтому департаментом была подготовлена вся необходимая документация и вот на сегодняшний момент подрядчик имеет возможность сделать данные работы и закончить наконец-то вот эту болезненную точку для наших пассажиров в центре города. Какие термины термин эксплуатации? Гарантийный срок эксплуатации 12 лет по документации проектной. И в плане департамента, какие, возможно, еще ступинки у Широкасах планируется оновить? В связи с тем, что у нас бюджет развития был принят все-таки достаточно поздно, то есть полноценно до его исполнения департаменты, в том числе архитектуры и жилищно-коммунального комплекса, смогли приступить в начале лета, скажем так. В связи с этим все работы по завершению вот этих болезненных мест у нас мы смогли приступить только в ноябре месяце в связи с тем, что необходимо было провести все необходимые процедуры э, по проведению тендерных э, закупок ну и так далее. И поэтому э, на сегодняшний момент вы знаете, что подрядчикам у нас проведены работы по примыканию улиц на улице Хричать. Э, Буквально вчера на выходных мы контролировали исполнение работ по улице Котовского. Наконец-то закончили мы такое э, аварийное примыкание с улицей Благовистной, улицей Ильина, э, вернее улицей Гоголя. Все вы помните те ямы, которые на сегодняшний момент там полностью исправлены. И там, скажем так, они, те работы, которые было необходимо сделать, подрядчикам сделаны. На сегодняшний момент э, поставлена задача закончить все необходимые э, остановки и примыкания по улице Смелянской по улице Благовестная Ильина, но по, по улице Ильина все вы знаете, перекресток с Пионерской у нас очень проблемный, но технический надзор пока не дал возможность там выйти, так, так, как достаточно мокрый грунт там, и для того, чтобы провести качественную работу, мы надеемся, что еще несколько дней погода будет позволять, что грунт просохнет и укладка асфальта будет сделана качественно. Я хотел бы сказать, что я надеюсь, что новая мисковлада влада у нас, скажем так, в лице нового миского головы Анатолия Васильевича, как раз, что нам позволило, то есть начало вникать вот именно вот эти хозяйственные вопросы, и в повестку дня нашей работы департаментов поставлены именно задачи прежде всего закончить вот те болезненные точки, которые волнуют всех наших жителей. То есть вот это стало акцентом в работе.